Привет, моя кот. Ну что ж, в сегодняшнем видео я хочу получить секретную маску в честь Хэллоуина. Твою же мать! Какой пароль? 0, 2, Скорее вернуться в клетку. 4, 8. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Да, вот скин доктора и кролика. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. М, Твою же мать! Я вообще ничего не сделал. Не закрыл панель. Что-то здесь не так. Кто включил панель управления? Угу. Кто это там шумит? Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Твою же мать! Нужно чем-то запереть дверь, чтобы у меня хватило времени сбежать. Давай, давай, быстрее! Шума, открывай дверь! Где ты, черт возьми? Так. Тут вот осторожно. В каждом локации по 5 тыкв. Да, вот так вот у нас выглядит маньяк.
Бежали. Идем к Эмили. Ну, какой там пароль? 295. Угу. Слушайте, мне кажется, мы даже Эмили не будем проходить. Что за шум? Нужно вернуться обратно в камеру. Надеюсь, он ничего не заметит. Ладно, так, чисто. Здесь кто-то был? Кто открыл дверь? А я думаю, ты холодильник заметишь. Конечно, кто открыл холодильник, было намного лучше. Можно ли поворачиваться в темноте? Нельзя. Неужели разраб ее дальше поставил? А нет, дотягиваемся. Просто в упор подходите. В Следующий связи со аун. сложившимися обстоятельствами мне пришлось покинуть город, в котором я живу. Почему у меня всегда с ножиком спал? Вау. Вернуться обратно в камеру. Сделаю вид, что ничего не произошло. Вот я маньячение пришел. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Есть. Там в будке, короче, была тыква тоже. Почему она не берет с первого раза? Тыквочка еще одна. Не успею.
Да, тут он нас избивает. Интересно, стул отберут? Мне кажется, отберут. Да. Еще одна тыквочка. Шесть, три, два. Сейчас, как обычно, проходим. Что? Тумбочка сама открылась. Ушел маньячине. Идем обратно в комнату. Все, маньячине снова ушел. Ну, я так тоже быстренько зашел, разбил вазу, добрал штопор, прыгнул, выключил свет, побежал, закрыл, побежал, закрыл. Все, маньячине снова уходит. Давайте позакрываем. Сделаем так, чтобы нас тут как будто вообще не было. Моя нога! Моя нога! Отличное место, чтобы спрятаться. Я еще и дверь закрыл.
ублюдки! Давай. Жертву не будем спасать. Просто забираем тыкву. Скорее закрыть дверь на засов. Попался! Сразу вызывай. Нет. Как же мне надоели эти постоянные переезды. Не выходи, не гуляй, говорили мне родители. Бежим. Первая тыква. Тише, тише. Черт! Откуда этот шум? Что за шум здесь был? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Стоять. Я, кстати, вам эту главу даже не показывал, как проходить. Там в тумбочке будет, там будет. И остается, получается, у нас еще одна. И там одна. Ну, получается, сейчас проходим эту главу. Угу. Это обязательно. То тебя еще избьют. Сбивать начнут. Угу. Жалко, конечно. Думаешь, я не замечу открытый люк? В смысле люк? Там люк открывается. Не вздумай больше играть со мной!
9. Не, 4, 5, 9. Вот видите, здесь будет пятерочка синяя. Пятерка синяя. Хотя нет. Здесь красная четверка. Девятка черная. Ну понятно, да? Так, это пошло с плечом. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. А, кстати, нам еще тряпка нужна будет. Так. У нас ученый в ванной. Тряпка. Ванная, кстати, нам нужна. Чтобы узнать пароль. Вот, видите, тире это длинная, точка это короткая. Это азбука Морзе. Кстати, имба. Второй имба. Нереально. Как настоящая. Свет отражает. В комнату даже свет не нужно включать. Я забираю там. Пошла обратно. Назад. Я не помню, я забирал. Нет. Забираю. Тыкву. Вот тут вот ящика выдвигаем. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Давайте отойдем, а то еще может заметит. Вроде все на месте. У вас что тут дырка есть? А то было неинтересно. Мечка. Учили трубу. Вот, кстати, вот за календарем. Вот. Пароль подходит. Дальше 24 вольт надо. Но потом надо включить 10. Да ладно. Все равно. Ладно, все. Сюда, быстрее.
не виновата. Будто он ее душить начал уже. Давай, выходи. Картус вдираем. И тыквочку. Тыквочка главное. Главное тыквочку было забрать. Все остальное не важно. Есть. Готово. Тыквочка. Берем тыкву. Моя скинная коллекция пополнилась. Ну что, вот такое видео у меня получилось. С вами был Кот. Всем удачи и всем пока.